Всем привет! В этом видео я собрала 5 тортов без выпечки. Первым приготовим максимально простой и вкусный торт с небольшим количеством ингредиентов. 30 грамм желатина насыпаем в мисочку. Наливаем 120 мл воды. Все перемешиваем. Оставляем набухать желатин. В отдельную миску насыпаем 800 грамм творога. Я использую творог жирностью 9%. Содержимое 560-граммовой банки с консервированными ананасами выливаем на сито. Часть сиропа из ананасов наливаем в миску с творогом. Все измельчаем погружным блендером. Желательно перед приготовлением творог оставить на 10-15 минут при комнатной температуре, чтобы он немного согрелся. Это делается для того, чтобы при добавлении желатина он не свернулся комочками. Сюда же насыпаем 150 грамм сахара и выливаем оставшийся сироп из ананасов. Все опять измельчаем погружным блендером до однородной массы. Желатин уже набух. Растапливаем его в микроволновке по 10 секунд, несколько подходов, после каждого раза перемешивая. Нагреваем желатин примерно до 60 градусов. В растопленный желатин добавляем ложку приготовленной творожной смеси и перемешиваем. Затем в желатин добавляем еще 1 столовую ложку творожной массы и опять перемешиваем. Таким методом мы выравниваем разницу температур, чтобы желатин максимально равномерно распределился в твороге. Подготовленный желатин небольшими порциями наливаем в миску. Все хорошо перемешиваем. Сюда же добавляем нарезанные ананасы. Желательно, чтобы ананасы были кусочками. Если ананасы кольцами, то их нужно нарезать на небольшие кусочки. Опять перемешиваем. Приготовленную смесь выливаем в форму. Я использую силиконовую кексницу на 2 литра. Обязательно ставим ее на доску или тарелку, чтобы потом ее можно было поднять. Равномерно распределяем творожную массу по форме. Все ставим в холодильник застывать примерно на 2-4 часа. Я поставила на ночь. Готовый торт вынимаем из холодильника. Накрываем его сверху блюдом и переворачиваем. Аккуратно снимаем силиконовую форму. Торт готов, можно подавать на стол. Торт без выпечки получился очень вкусным. В меру сладкий творог прекрасно сочетается с ананасами. Готовится торт максимально просто. Вместо ананасов можно использовать консервированные персики или манго. Также в качестве начинки для такого торта прекрасно подойдут ягоды голубики, черники, малины или клубники. Обязательно приготовьте такой торт, это очень вкусно. Вторым приготовим торт «Воздушное облачко» с клубникой без выпечки. Это очень домашний и быстрый тортик с минимальным количеством ингредиентов. В сезон клубники очень рекомендую его приготовить. Сначала подготовим ингредиенты. 300 грамм белого зефира разделяем на половинки. Каждую половинку зефира разрезаем на 2 примерно одинаковых кружочка. 500 грамм уже вымытой и очищенной от хвостиков клубники нарезаем небольшими кусочками. 2/3 части клубники пойдет в начинку торта, а примерно 1/3 часть понадобится для украшения торта сверху. В чистую и сухую миску наливаем 500 мл обязательно холодных сливок. Сливки начинаем взбивать сначала на низкой скорости миксера, постепенно увеличивая ее до максимальной. Взбиваем сливки до крепких пиков. Сливки должны быть жирностью не менее 30%. Я использую сливки жирностью 36%. Сливки взбились, складываем торт. На дно блюда выкладываем кружочки зефира в один слой. Сверху на зефир наносим взбитые сливки. Выкладываем нарезанную клубнику. На клубнику опять наносим слой сливок. И повторяем. Кладем слой подготовленного зефира. Сливки. Клубника, сливки. При сборке торта рассчитываем сливки так, чтобы их немного осталось для украшения. Заканчиваем сборку зефирным слоем.
Оставшимися сливками обмазываем торт сверху и по бокам. Сверху торт украшаем кусочками клубники. По низу торта тоже выкладываем клубнику. Торт готов, можно подавать на стол. Торт «Воздушное облачко» с клубникой получился нежным и очень вкусным. В нем прекрасно сочетаются и дополняют друг друга сладкий зефир, воздушные сливки и ароматная клубника с легкой приятной кислинкой. Торт готов сразу же после приготовления, а если он постоит 1-2 часа, то становится еще вкуснее. Хранить его долго нежелательно, так как сливки и клубника могут потечь. Обязательно приготовьте такой торт, это очень вкусно. Следующим приготовим кофейный торт без выпечки. Готовится он очень просто и из минимального количества ингредиентов. Получается вкусным, легким и в меру сладким. Берем миску и выливаем в нее 600 мл сметаны. Я использую сметану жирностью 15%. Насыпаем 80 грамм сахара. Все перемешиваем. Оставляем сметану на 10-15 минут при комнатной температуре, чтобы она немного согрелась. В отдельную мисочку насыпаем 5 пачек капучино или кофе 3 в 1. Заливаем кипятком. Понадобится 200 мл воды. Все перемешиваем. Когда все капучино растворилось, насыпаем сюда же 25 грамм желатина. У меня быстрорастворимый желатин. Все перемешиваем несколько минут до полного растворения желатина. По желанию желатин можно залить 100 мл холодной воды и дать настояться, а уже после этого распустить в микроволновке. При этом в капучино нужно добавить только 100 мл кипятка. Прошло 15 минут, сметана уже немного нагрелась. Если капучино с желатином остыло, то его нужно нагреть в микроволновке примерно до 50 градусов. В мисочку с капучино наливаем 1-2 столовых ложки сметаны. Все хорошо перемешиваем. Таким методом мы выравниваем разницу температур между смесями, чтобы потом в торте не было желатиновых комочков. Желатиновую смесь постепенно вливаем в сметану. Обязательно постоянно перемешиваем. Силиконовую форму ставим на доску, чтобы удобно было ее переносить. Все выливаем в форму. У меня силиконовая форма объемом 1,2 литра. Диаметр формы 18 см. Ставим торт в холодильник застывать примерно на 3-4 часа. Я поставила на ночь. Торт застыл. Проходимся ножом по краю формы на глубину 2-3 мм. Сверху кладем блюдо и переворачиваем вместе с доской. Аккуратно снимаем силиконовую форму. Торт готов, можно подавать на стол. Торт без выпечки получился с нежным кофейным вкусом. Он легкий, нежный и готовится очень просто и быстро. Обязательно его приготовьте, порадуйте вкусным угощением себя, свою семью и друзей. Четвертым приготовим торт с карамелизированными яблоками. Он невероятно вкусный и готовится из самых простых продуктов. Такой торт отлично подойдет как для домашнего чаепития, так и для приема гостей. 500 грамм яблок разрезаем на четвертинки. Вырезаем серединку и срезаем шкурку. Яблоки желательно брать твердые. Очищенные яблоки нарезаем кубиками. В сковороду кладем 50 грамм сливочного масла. Насыпаем подготовленные яблоки. Сюда же добавляем 50 грамм сахара. Все готовим на среднем огне, периодически перемешивая. Яблоки будут готовы, когда в сковороде вся жидкость испарится. Готовые яблоки перекладываем в тарелку, чтобы они быстрее остыли.
В мисочку насыпаем 20 грамм желатина и наливаем 120 мл воды. Все перемешиваем. Оставляем набухать желатин на 10-15 минут. 250 грамм песочного печенья ломаем на небольшие кусочки. Берем форму для выпечки и застилаем ее пищевой пленкой. Чтобы пленка лучше прилипала, я форму намочила водой. Диаметр моей формы 21 см. Берем 600 грамм сметаны и насыпаем в нее 180 грамм сахара. Все перемешиваем. Я использую сметану с жирностью 20%. Также можно брать и 15% сметану. Желатин уже разбух. Топим его в микроволновке по 10-15 секунд в 3-5 подходов. Желатин нужно разогреть примерно до 60 градусов. В растопленный желатин добавляем 2 столовых ложки приготовленной сметаны с сахаром и перемешиваем. Затем эту смесь постепенно вливаем в сметану и сразу же перемешиваем венчиком. Таким методом мы убираем большую разницу температур и желатин не будет комками в сметане. В приготовленную смесь добавляем карамелизированные яблоки. Перемешиваем. Все выливаем в уже подготовленную форму. Яблоки равномерно распределяем по форме. Сверху выкладываем равномерным слоем подготовленное печенье. Придавливаем его ложкой так, чтобы на поверхность выступила сметанная смесь, но полностью утапливать все печенье не нужно. Торт накрываем пищевой пленкой и ставим в холодильник застывать минимум на 3-4 часа. Я поставила на ночь. Торт застыл. Снимаем верхнюю пленку. Кладем блюдо на форму и переворачиваем. Снимаем форму и пленку с торта. Сверху торт посыпаем кокосовой стружкой. Торт без выпечки с карамелизированными яблоками получился очень вкусный и легкий в приготовлении, а печенье прекрасно выполняет роль коржа в этом торте. Обязательно приготовьте такой торт, это очень вкусно. И последним приготовим торт без выпечки с клубникой и бананами. Очень вкусный, яркий и легкий в приготовлении. Такой торт точно понравится всем. 25 грамм желатина насыпаем в мисочку. Сюда же наливаем 100 мл воды комнатной температуры. Все перемешиваем и оставляем набухать желатин. 300 грамм клубники моем и нарезаем небольшими кусочками. Берем 2 банана и чистим от кожуры. Бананы нарезаем кружочками. На бананы выдавливаем лимонный сок и все перемешиваем. Лимонный сок не даст бананам потемнеть. В миску насыпаем 350 грамм творога. Я использую творог жирностью 9%. Наливаем 400 мл сметаны. У меня сметана 15%, но также можно использовать 20%. Насыпаем 150 грамм сахара. И сюда же добавляем 10 грамм ванильной пудры или ванильного сахара. Все взбиваем погруженным блендером до однородной гладкой массы. Желатин уже набух.
Нагреваем его в микроволновке по 15 секунд в 2-3 подхода, примерно до 50 градусов. После каждого раза перемешиваем. В растопленный желатин наливаем 2 столовых ложки творожной массы. Все перемешиваем. Получившуюся желатиновую массу постепенно вливаем в подготовленную сметану с творогом. Таким методом мы убираем большую разницу температур, и желатин не пойдет комками в холодной сметане. Сюда же добавляем нарезанную клубнику и бананы. Все хорошо перемешиваем. Берем разъемную форму для выпечки и по бокам формы ставим ацетатную пленку. Диаметр моей формы 16 см. Всю массу выливаем в подготовленную форму. Форма должна плотно закрываться и не протекать. Если вы не уверены в своей форме, то лучше дно и бока снаружи обмотать пищевой пленкой. Равномерно распределяем фрукты по форме с помощью силиконовой лопатки. Торт накрываем пищевой пленкой. Ставим в холодильник застывать на 3-4 часа. Я поставила на ночь. Застывший торт вынимаем из формы. Переставляем на блюдо. И убираем ацетатную пленку. Берем примерно 30 грамм белого шоколада и нарезаем его кусочками. Я взяла шоколад с орешками. Сверху торт посыпаем кусочками шоколада. Торт готов, можно подавать на стол. Торт без выпечки получился очень вкусным и нежным. Клубника и банан прекрасно сочетаются с творогом и сметаной. Такой торт отлично подходит для летних жарких дней. Приготовление максимально простое и быстрое.